Сегодня мы играем в Modern Warfare. Сыграем 2-3 боя и сделаем обзор на курс. Что он там делает? Уже достал меня. Такими темпами я буду долго разворачиваться. Ха-ха-ха, заскамил мамонта. Спидран Майнкрафт Пэк. Салям алейкум. Два экрана тут два. А поймал, молодец. Удар, что ты там делаешь? Даблкил. Минус 3. Минус 3. Что за скамик?
Что тут там было? Пиканул или не показалось? Пиканул. Ах ты. Ха-ха, заскамил мама. Так как Курск, этот класс называют авианосцем, это я тогда допаду авианосец. Все, ну нафиг, ремонт. По мне шмаляют. Если меня сейчас завалит, то мне трындец. Понятно, трындец с ХП мало. Скорее всего, хотя половина есть 53. Меня сейчас засканит, да? Сейчас пройду под авианосцем. Это очень хорошо. Так. Ну, помните, это авианосец или что? Авианосец все-таки. Нет, пожар. Сос. Долго. Из минусов. Очень плохая маневренность. Самый огромный минус. Мало хп. Способность. Может погружаться под воду. Найс. 2 миллиона долларов игровой валюты. Попал. Вот. Не и так тут хп фиговатый. Что не сделается. Один вопрос. Как огонь горит под водой? Так, приставай. Я один остался. Мы, похоже, проиграем. Да, блин. Мне нужно, впрочем, двоих надо заскамить. Спидран по Майнкрафту. Поехали. Надо ошибся. Если что, я играю с ботом. Так что мне нужно перевязать аккаунт. Блин, в команду противник победил. Время закончилось. Печально. Ну, у меня чуть-чуть долларов есть. Ну, да, совсем чуть-чуть. Всего корабли у меня 5. Самое дерьмо вот это. Ну, это самый первый пункт. Вот это самый дорогой, самый крутой. Вот это мне дали ежедневный подарок.
еще не играл, но мне кажется, ну, это купил за 900 тысяч игровой валюты. Хочу. А что я сейчас коплю? Коплю сейчас на вот эту. Хватает почти. Не, донать не буду. Я что, дурак, что ли? Это стоит 1700 долларов. 150. Так, улучшенный. Чего? Сколько? Знаете, что я вам скажу? Шлите вы все в баню. Не вы. Вот это цена. Такие бабосики. Фух, хотя бы миллион 4. Месяц. Адмирал. Что там нарисуют. Какой прошлый такой. Подводные лодки, нигеры. Вот это. Статуя с игрока легендарный. Ну, наверное, сейчас сыграем еще один бой, и на этом видео окончится. Кстати, вот Курск, прочность 79 тысяч, это с прокачкой. Скорость 9,7 узлов, маневренность 4,4 с прокачкой. Дальность радара 13,3 километра. Сонара, запас воздуха маловато, 120. А тут у нас еще меньше 100. Тут 150. Это намного меньше. Так, цена, вот я уже говорил, 2 миллиона. Торпеды норм, все норм. Вот на самом деле имба. Ну, сыграем один бой и все.
не следует печаль. Я оказалось, там была реальность. А, вон. Бомбит. Все. Салям алейкум наоборот. То есть до свидусь. Ха-ха-ха, заскамил мамонта. Трейс. Спидван по Майнкрафту. Поехали. Ты показал или не показался? Ау. А, не показал. Я ему леща потому что. Салям алейкум. Два подводных. О. Два Курска против одного Курска и где логика. Не понимаю. Нет, пришло. Все. Летели. А все, победа! Ух ты, 9 уровень. Найс. Ура! Денег мне много не дали. Я понял. Ну ладно, на этом все. Всем до свидуси и всем пока.